Все чаще можно замечать малого пестрого дятла, который, в отличие от больших пестрых и сирийских дятлов, вовсе не пугливый и может подпускать человека достаточно близко, на расстоянии даже менее метра, буквально прямо над голову. Но заснять этого дятла очень сложно, так как он довольно шустрый. При добыче пищи он долбит тонкие маленькие веточки, при этом выделывая акробатические трюки.